Че, ребят ждем? Да, сейчас, и поедем. Ребят, тогда поедем. Олечка моя, дай ручку, буду тебе всю дорогу за руку держать. Такая у меня хорошая, как тебя люблю. Тебя тоже так люблю. Ты такая у меня красивая, просто невозможно. Я тебя люблю. Я бы тебя скушал, чтобы мы были всегда вместе, чтобы ты всегда была рядом. Я тебя так обожаю, малыш. Просто самое лучшее. Ты такая у меня прелесть. Хочешь со мной пописать? Да, давай, конечно. Пойдем, пойдем. Сейчас мы вернемся, ребята, подождите. Угу. Вот это любовь. Вот это я тебе и прошу. Почему у нас таких милостей нет? И сюсюканий. Чего? Да, у нас нет. Ты грубиян. И ты постоянно, ну, такой как быдловато себя ведешь. Вот, Стас, пожалуйста. Олечка, ты моя хорошая, как же это... Так, я... Что ты... Ну, Стас, ну пойдем пописаем со мной. А ты так со мной разговариваешь? Так ты со мной так не разговариваешь. А мне надо так с тобой разговаривать? Да. Сначала начни с чего-то, что, ну, как бы, там, моя хорошая, Крестюшенька моя, маленькая, моя Мишенька, родненькая. А мы не старые для этого уже? Да вот именно, ты постоянно говоришь, жена, чё я тебе буду, я чё, блин, мне 20 лет, ну и что, вот, ребята, как это? Что мне, ладно, хорошо, давай, твое мнение я выслушал, а мое мнение какое, я должен, я взрослый мужик, буду с тобой писать ходить? А чё такого-то? За руку тебя держать в этот момент? Ну да. А ты со мной будешь писать ходить и за руку меня держать? Ну и Стас Полину не просит писать с ним ходить. Но он ее, ну, это я образно тебе говорю, что и поддерживает, это и я тебя поддерживаю. Любовь называется. Я знаю, это как это называется. Милости, нежнятинки, нежности, это же как кайф. А у нас только жена, муж, иди сюда, дай мне денег, еще что-то. Вот, ребята, какие милашки. Ну что, может быть... Крестюш, я так тебя люблю. Давай я поцелую тебя. В уста твои сахарненькие. А может, ну это нахрен? Сладенькая нет, моя. Нет, тебе не идет это. Любовь нет. Моя. Крошка, ты такая милая. Дай мне ручку свою. Гладенькую. Мулечка моя. Давай, живи, кем жил. И не надо переобуваться. Пойдем, жена. Пописи. И я тебя за руку подержу.